что это Диди Блад делает на калькуляторе. Он что, Эйнштейн? Птицы, папуасы, ой, какие взять. Не дают нам яйца, жалко, что ли, дать. Но король у нас капризная свинья. Раз омлет он хочет, значит, нам пора. Чудо-инженерные мысли в срок построить, чтобы поскорее добраться до еды своей. На корыте это въехать нам придется вот бы. До конца доехать, миг ведь собираемся, сбились счета части карты, куски торта. Как же яйца золотых